У меня настояла жена. Я знал, что это дорогая вещь, это, которую, знаешь, ну, надо бухать денег. Вот, и не думал, у меня сауна есть, да, которой я пользуюсь 2 раза в год. То есть я не человек, который люблю там особо там париться. Я думал, тут та же картина будет у меня с камином. Но совершенно по-другому все. Каждые выходные это святое дело. Прийти, доча, мы с женой включаем какую-нибудь там музычку тихонечко на телефоне. Ой, не на телефоне, на телевизоре. Затапливаем каминчик, вино красное и спокойненько, так знаешь, в этой тишине мы проводим время. Выключаем свет, просто